Папа с Нинкой играли дома в мячик и даже ничего не разбили. Ни вазочку, ни часы, ни зеркало. Только по картинке разочек попали, и мамин любимый морской пейзаж покосился. А на нем покосилось море, небо и корабль. А с корабля с воплем «полсотни чертей мне в брюхо!» выпал бородатый капитан. С сегодняшнего дня я не просто ученый кот. Да-да, так и знаете, я кот-писатель. Я пишу книгу. Мяу. Книгу о своей кошачьей жизни. Так подождите, подождите, ну погодите. Без меня же нельзя начинать. Без меня никак нельзя начинать. Кабан болеет свинкой. Не может перестать. Вторую половинкой ему могла бы стать. Но свинка не болеет. Ответ на кабаном. Он бедный так жалеет. Аж плачет перед сном. Живет на ферме свинка, кабан, где лес. Любовь — это сложная штука, сынок. К примеру, ты любишь вишневый пирог. Смирись и живи, безнадежно любя. Пирог никогда не полюбит тебя. Кусок картошки опять перепутал. Йо-хо-хо и кусочек сыра. Йо-хо-хо и кило сосисок. Да что ж такое? Алёха в музей не хотел. Он хотел в кино, на фильм «Беспощадная мумия». В кино не соскучишься, а в музее этом хоть с тоски помирай. Какие-то короли, которые уже давно с этой самой тоски умерли. Какие-то сабли ржавые, горшки битые. И ни одного стула, чтобы присесть. Ходи и ходи за экскурсоводом. «Приглядитесь к этому черепку. На нем мы видим кончик носа древнего грека». «Руками грека не трогать, я сказала!» И так без конца. А вообще-то, как молодой человек, помнят меня? Читают? Изучают? Это хорошо. Пушкин одобряет. Я влюбился в свинку. Она меня не любит.